Обзор на озеро Сьерра-де-лос-Педрос в Аргентине. Удивительный факт, там реально очень много капибар. Посмотрите только, сколько их. Еще не было ни разу, чтобы мы приехали на это озеро и не увидели капибар. А еще в этом месте обитают розовые фламинго и огромное количество птиц. На озере можно порыбачить, пожарить шашлыки, покататься на лодке, ну и, конечно, восхищаться невероятными видами. При желании даже можно остаться в кемпинге на ночь. Мы были здесь уже много раз и непременно будем возвращаться сюда снова и снова. В этот раз мы даже взяли с собой нашего пёселя. Ему было очень плохо в дороге, но на озере вроде ему понравилось.